Знову один єдиний протест. Тут на проспекті Баграмяна. Частина мітингувальників, які вчора заявляли про те, що йдуть назад на площу Свободи, повернулися сюди сьогодні вже вночі. З ними повернувся і вагінак Шушанян, один із лідерів руху Ніграбунку. Ты не жалеешь, что тогда ушел на площадь свободы? Даже сказали, что ты вот слабый, что ты поступил Нет. как девушка. Ты не считаешь, что это было? Странно? Нет. А что это? Это было ответственность. Я не хотел, чтобы я не хотел, чтобы полицейские сбили людей и это осталось на моих шее. <связь> но почему на твоей, это же не лидер? Почему просто, на твоей, не Просто мы координировали эту процесс. все-таки ответственность на тебе, но ты, не, не, ли э, ли. не, только на меня, и на Максу. А а ты, макс? а? Кто такой Максим. А а а Макс? Максим Саркса. Макс? это твоя мама? Это твоя мама? Да. Она у тебя такая же боевая, как ты? Да. Извините, мы не провокаторы, боже. Мой. А ты можешь сказать два слова? Вот ты рад, что Шушанян вернулся или нет? Я рад, что Шушанян вернулся как гражданин Армении. Просто. То есть, То есть ты он, считаешь, что лидером, один из лидеров он больше Он быть не, может. не будет, да. Не будет лидером, потому что он должен быть среди... Э, Других гражданинов вот среди... Там. Да, да, конечно. Почему вы не можете быть сейчас? Потому что один раз он уже попытался все испортить. И думаю, это логично, что э, никто не дает э, им права делать это второй раз. Просто. Ты сказал, что это возвращение? Что? Ну да, ну блудного сына, но это как бы э, шутка. Все равно они, все равно они должны быть среди людей, потому что если они это начали, то есть э, реально э, у них было требование, да? И это еще в силе. То есть как граждане Армении, они должны быть среди граждан Армении. Я просто так думаю. Мень, болорез, мия синек борош. Кинь кахтанак. просто говорили в мегафон. Можете мне перевести? Э, ребята заявили наше действие, что будет завтра. То есть э, будет реорганизация тех людей, которые просто пытаются как-то э, помочь этому движению. То есть все будет более конкретно. Люди будут вид видеть, кто говорит, что говорит, и организационно будет все более на высоком, будет на высоком уровне. Угу. Понятно. А было ли, ну, то есть, насколько мне перевели, говорили о том, что те, кто пришли с площади свободы, должны извиниться, что они уходили и быть как рядовые граждане здесь, правда ли? Те это? люди, которые вчера ушли на площадь свободы, э Завтра сделают свое заявление, что касается лично меня, как я думаю, они да объяснят причину того, почему они уходили, а извиняться не извиняться, как как это все они преподадут. Давайте подождем завтра и посмотрим что будет. やった